Планируете ремонт? Начните с самого важного этапа с максимальной выгодой и по приятной цене. Мы подготовили для вас предложение, которое закроет все вопросы по черновой отделке. Что входит в Greybox? Это первое — возведение стен. Далее мы оштукатуриваем стены, возведенные и от застройщика. Инженерные работы по сантехнике и электромонтажные работы. Цена всего 18 тысяч за квадрат, и в эту стоимость уже включены материалы. Пишите в комментарии Greybox и получите бесплатный замер.